Перший день підготовчого тижня до конкурсу Студміс україна Україна-2013». на вокзал з усієї України з'їжджаються дівчата-конкурсантки. Вони студентки найкращих вузів України. Упродовж тижня намагатимуться змінити своє життя, відчути ритм столиці та вибороти своє право названня найкрасивішої студентки України. Ледь встигли дівчата залишити територію вокзалу, як вже прямують на свою першу робочу зустріч. У клубе участницы знакомятся с организаторами, одною и обмениваются першими враженнями. Всем привет, меня зовут Скляр Влада, учусь в академии банковского дела эм, на специальности международная экономика. Всем привет, меня зовут Лера. Мне 18 лет, и я представляю город Луганск. Я считаю себя творческой личностью. Я занималась танцами, сейчас больше занимаюсь йогой. На огромное мое увлечение – это кулинария. Как-то, да. Вот в модельной сфере для девушки это очень странно, но я не забываю, что я в первую очередь еще будущая женщина, будущая мать и будущая жена. И я должна это обязательно все уметь делать. Зустречает их и наш зерковый гист, про которого конкурсантки еще ничего не знают. Евгений Хмара. Пианист-виртуоз. Финалист телевизионного шоу «Украина мая талант». Мне очень приятно, что собрались девушки с разных частей Украины. И это здорово, потому что это объединяет нас. Все очень красивые девочки. И от вас очень хорошая аура идет. Это очень большая редкость для конкурсов красоты. Будьте с собой. Не играйте роли в жизни. Не одевайте маски. Потому что маска – это фальш. А фальш – Люди не любят. Мои родители были большие поклонники одной группы. Вы вряд ли знаете, потому что эта группа была популярна в 70-е 80-е годы. Группа Space и Didier Maroonie. И вот, значит, они слушали эту музыку. Я, понятное дело, как маленький тоже там все повторял, слушал, да, очень мне нравилась эта группа. И когда я еще даже не имел играть, я себе выставлял кнопочки такие. Я представлял, что это клавиши, направлял на себя фонарики, какие-то там. Телевизор включал, я представляю, что я выступаю на сцене. И вот в 96-м году приезжает эта группа в Киев, и у родителей есть такая идея, мечта ну, прорваться там через охрану для того, чтобы взять автограф. И родители не пускают, пускают меня. И я там через переводчика, маленький, там, мне 7 лет, пытаюсь объяснить, что я знаю вашу музыку, и мне дают настоящий инструмент. И я начинаю пальцами наигрывать его мелодии, мелодии группы Space. Ну, в общем, все не буду рассказывать. Расскажу то, что в 7 лет Дидье Маруани дал мне обещание, что когда-нибудь мы вместе выступим на одной сцене обязательно. Звезда мирового масштаба дает обещание мальчику. Честно, мало кто в это поверил, но через 5 лет Приходит мне письмо о том, что Женя готовься, у меня будет большой концерт на таблистских играх, и мы, мы будем вместе выступать. В жизни, если бы я вел тетрадочку значит, со своими желаниями, которые я записывал, то честно скажу, на сегодняшний момент, а мне 25 лет, очень много желаний сбылось. Вот у меня была прямо здесь тетрадка, у меня очень было всегда много желаний, и у меня тетрадка была бы вся исписана, но галочек было бы гораздо больше половины. И хочу сказать, что желание и вера, искренняя вера, да, это тот огонек, который горит внутри, это то, что, то, благодаря чему горят ваши глаза. Это самое главное, что есть. Но одного желания и, скажем, одной мечты недостаточно без работы. Я скажу, есть три вещи, которые не покупаются за деньги. Это здоровье, это счастье и это опыт. Нельзя визуализировать деньги, тоже скажу, потому что деньги – это ключ, например, к достижению чего-то. Там Какие-то сильно дорогие вещи нельзя визуализировать, потому что ну, вы еще к ним не готовы. Но нужно визуализировать, как ты, как ты сможешь кем-то стать. И вот это нужно визуализировать. Да? Кажд, каждый этап. Следующий этап, следующий этап. Нужно четко понимать, чего ты хочешь. Я в шоу «Украина – мой талант» не выиграл. Я не выиграл, у меня третье место, и вы не представляете, что мне дало это. Это трамплин. Это трамплин к чему-то следующему. Благодаря шоу я смог показать зрителям, людям свою музыку. И за это я безумно благодарен шоу. Но это этап в прошлом. Я иду дальше. Дивіться щоденники конкурсу студміс украины України-2013» и чекайте на фінал у неділю о 20-й на TVI.